19 часов 35 минут. Уйдем, если что, на запасной. Слышно сквозь шум двигателей слова командира в переговорном устройстве. А какой у нас будет? Бухта проведения. Самолет Ан-24 борется с сильнейшим встречным ветром под Беринговым морем. Итак, друзья-авиаторы, предлагаю устроиться поудобнее, не откладывать и подписаться на канал. А мы отправляемся в рейс ледовой разведки 27 февраля 1974 года. Берингово море. Самолет Ан-24 с серийным номером 06202, выпущенный в 1970 году. Не так давно мир стоял на пороге Третьей мировой войны, в момент Карибского кризиса 1962 года. Начало же 70-х годов было обусловлено разрядкой напряженности. Но все же самолеты ледовой разведки СССР, подходившие к границам США, обычно сопровождались истребителями Douglas F-4 Phantom II. Наш же самолет возвращается с проведенных исследований и летит в Андырский аэропорт, где и базировался. 19 часов 57 минут. Командир, ветер полностью нас выбил из расчетного запаса топлива. Не хватит? Есть высокий риск. Установить связь с бухтой проведения. Радиосвязь удалось установить не сразу. Бухта, слышу вас, 6202. По топливу придется лететь к вам. До базирования не хватит. У нас вам не сесть, 6202. Метель и туман. Посадка невозможна. Принять не можем. Экипаж сталкивается с серьезной задачей. До аэропорта базирования топлива не хватит из-за сильнейшего встречного ветра. На запасной не берут по непогоде. Какие будут предложения? Сейчас атаковаю карту. Что-то было тут, помню. Пауза тем временем затягивалась. Ну что там, есть что-то? Да. Что же ты молчишь? Гэмбел? Гэмбел? Да, остров Святого Лаврентия, США. Время – это, пожалуй, самый ценный ресурс в работе экипажа. Порой его не хватает даже на одну мысль. Когда самолет начинает терять скорость и задирать нос, происходит практически мгновенный срыв потока с крыла, и самолет теряет аэродинамические свойства, становясь похож на осенний лист. Крутясь по спирали, приближаясь к земле. Это называется плоский штопор, из которого выйти на тяжелой машине полностью невозможно. В летных школах учат штурвал от себя даже до того, как ты успеваешь подумать, почему и как. Руки на автоматизме уже это делают. Так и тут командир, отвечая за 15 жизней на своем борту, поворачивает самолет в сторону территории потенциального противника. Самолет могут сбить истребители при нарушении границы, но его единственная возможность выжить и спасти жизни – это садиться там. Установив визуальный контакт с полосой, борт начинает снижаться, не докладывая в эфире о посадке. Заходим с прямой, выпустить шасси. Шасси выпускаются. И в момент полного выпуска шасси перестает работать первый двигатель. Шасси выпущены. В первом падают обороты. На борту самолета находится 12 пассажиров и 3 члена экипажа. Второй двигатель продолжает работать. Номинал второму. И самолет с одним работающим двигателем совершает практически штатную посадку. Новость о посадке советского авиалайнера быстро облетела городок Гэмбел, в котором на тот момент проживало 736 человек. Местные жители предоставили экипажу и пассажирам обогреватели и продукты питания. Также вовсю происходил обмен сувенирами, включая часы, монеты, перчатки.
О событии жители сообщили правительству в Хоме. Находящееся в Вашингтоне советское правительство связалось с Госдепартаментом и Министерством обороны, запросив у них предоставить топливо для застрявшего Ан-24. После ряда процедур на следующий день, 28 февраля, военно-транспортный самолет С-130 из 17-й эскадрильи тактических воздушных перевозок в 7 часов ровно вылетел из аэродрома базирования и в 10 часов 28 минут приземлился в аэропорту Анкориджа. Здесь в его 600-галлонный эластичный топливный бак было залито 900 галлонов топлива GP-1. В 14 часов самолет приземлился в Гэмбеле. На его борту при этом находился полковник Чарльз Кеннингер, командир, переводчик и начальник таможни. Увидев военный самолет, советский экипаж поначалу занервничал. Но переводчик бегло объяснил им, что по запросу советского правительства было привезено топливо. Также по просьбе департамента таможни члены экипажа назвали свои имена и должности, но отказались назвать даты рождения. После заправки самолета в 19 часов 30 минут советский Ан-24 взлетел с аэродрома. Выполнил круг над городом, махнув крыльями на прощание, после чего направился в западном направлении. Через 10 минут из аэропорта вылетел и С-130.